поможите. Как может быть Я так тебе скажу, они мне крикнули, я засыпать стал. Я встал, пожарка уже там стояла. То есть уже видать горел. О, этих сразу побежали. О, бочка, смотри. Вон, смотри, Видишь? что. Бочку разорвало. Да, да. То есть это уже пик, началось, наверное, раньше. вспышка справа, пацаны. عندنا حريق كبير في مرفأ بيروت. لا عذرا يا عذرا البناية يا عذرا. انفجار نووي. ما بنعرف اذا انفجار ولا لا، بس صوب الكل لا ورجت الدنيا رج. هذا البور عم يحترق. Oh my god. Are you okay?